Как привить любовь к спорту, как не сдаться в начале спортивного пути. Гора новостей на Уфимском и теперь уже ежегодном лыжном марафоне. На трассе спортивно-оздоровительного комплекса «Биатлон» проходит 36-й Уфимский лыжный марафон. Самому юному участнику всего 2 года. На гонке участвует много очень молодых и амбициозных ребят. Сложно было ли тебе бежать эту дистанцию? Было очень сложно, но сперва я шла первая, потом меня обогнали 2 человек. Дистанция была 800 метров. В основном, мне кажется, я хорошо пробежала. Что нужно мне, чтобы на следующий год, допустим, участвовать в лыжном марафоне? Нужно зарегистрироваться на сайте «Ваш шанс». Потом заходить, там тебе выдают номер, и потом ты можешь участвовать в марафоне. Помимо дистанции на 800 метров, были еще несколько, и участники могли выбрать для себя дистанцию по желанию 5, 10, 30 и 50 километров, и для самых маленьких 60 метров. Матвей, расскажи, какая сегодня была дистанция? 40. 40 метров, да? Да. Легко было бежать. Матвей, какие должны быть лыжи? Без разницы. Главное тренировки. Да. Чтобы прийти первым, надо идти коньком. Это вот так вот, ноги растопырку, а палки вот так вот, только сзади вот так вот упирается и все. У уфимского лыжного марафона богатая история, но в последние годы он терял свою популярность. Ведь в прошлом году на старт вышло лишь около 350 спортсменов, а в этом году на марафон зарегистрировалось порядка 500 участников. Все лыжники получили мерч гонки и медали. Лыжный марафон – место, чтобы доказать самому себе, что все возможно, если захотеть, и даже получить медаль. Леонид Федоров, Ильнар Бигбов специально для Горы новостей.